Ребята, всем привет! Сегодня мы будем работать украинскую мову. Сейчас давайте прочитаем у нас была одна. Первая задание, типа ДЗ. Склады диалог между одноклассниками, используя в нем слова вичеловости. Будь ласка, дозвиль. Вибачь. Перепрошую, бывает. Бывает, тут не подходит. Бай, бич. А, в общем. А я, а я не знаю... Одноклассника, мы... Ай, перепрошую, их должно быть богато или один одноклассник? Ну, тут одноклассник, а мы? Так, один, че, их было тут два или больше? Не знаю, давайте про двух напишем. Соседок, соседей партах а, Давайте напишем что-то. Привет. Привет. А, давайте придумаем, придумаем якись имя. Пердита. Сойдет а что? Пер Ди, ди, да. Нет, давайте. Ну, это, конечно, подходы темя, но это же украинский -ка. А так я бы перди то написала. А, ну, давайте придумаем эти семя. Растопхиза. вот подходит. Нет, это надо украинский имя. Я хочу какие-то нормальные имя придумать. Она типа Оксанка, Леся, вот это все. Ну а что, давайте Растопхиза напишем пипетки. О! -о, -о, Зинаида! Давайте Зинаида Давайте Зина. Привет, Зинаида Николаевна. А Петровна. Если она будет Петровной, что да это вообще? Не, ну это Зина, некось, не хоть привет Зина, не хоть с китайца. Надо что нибудь получше придумать. Что ж такое? Какие же методы придумать? Ну точно, надо да, да, Ростопхиза записать или что? Оксана, давайте вот Оксанка. Нет. обычное имя. Ермершак. Нет, это, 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 это хлопчачи. Нам надо девчачи. Растопь... Нет, это Пида Нет, это прежде а, Что-то я придумать. Я уже пять минут думаю. Адимян. Галина. Галина Ивановна. Хай будет. Нет, как-то. Галина. Галинка. Привет, Галинка. Давайте, Оксанка. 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 Привет, Оксанка. Крапочка. Перепро, Перепрошу. Или нет, давайте давайте, как деловые бизнесмены нам на вум, бизнесвумены или вуменс и мэнс мы на Пишемо, перепрошую, Оксанка, Юлі, перепрошую, Оксанка. Можешь, пожалуйста, мені? Можешь, будь ласка, О, тут уже сразу два слова. Перепрошую, Оксанка. Мо... Можно, будь ласка, в тебя взятий? Дозволь? Нет. Перепрошую, будь ласка. Что такое? А, перепрошую, Оксанка. Можешь, будь ласка, дать мне ручку? Давайте запишем, а что? Co para proś, oksank oksanku mó mó na bza ty yeah. nam jenada butlas. можно быть ласка в т взятую ручку можно бу где будь ласка вся мож... можно будь ласка взя взятья ты тебе... т б круто так Все, а я как вот этого чела Буду звать, блин Никита, Никита! Привет! Пара Ленка Витповидайр, ну, это ей фейковое имя, на самом деле у нее имя Растапиза ну. Привет! Как там Никиту? Нет! Ты надо какие-то нормальные имя придумать а я больше имен не знаю таких. Привет, Миколку. Привет, Миколку. Привет, Миколку. Да. Мо же ж... взя ты И нам надо еще выкористовывать дозвил вывать бувай. Помогите. Дозвиль. Дозволь придумала, ребята. <свы> Я придумала. <совет> Господи, извините, дозволь мне провести тебя после урока в А потом еще бывает. <совет> ну а что, а выкористал все слова? Ну, ну я так и не буду записывать. <совет> что такое можно придумать? Что можно придумать из дозволь Выбрать? Бывает. Только то, что я сказала. Дозволь. Вот что дозволь? не взятый в тебе еще линейку точно так вся. ты еще ручку Ой, блин, какие курочки, господи. Линейку. линейку хочет еще взять. О, а теперь, типа, типа, выбор чуманы ей на маи. І тепер... Ну, добре, бувай. Ну, добре, бувай. Ну, то, ну добре, бувай, все. Ничего себе, я делала 13 минут, вот это я думала долго. Я там еще, ну, английскую я забыла, математику тоже. А придумать по читанию домолюка того, но я придумала. Я придумала, ребята, серьезно. Иду я по сейчас вам выросла, расскажу. Іду я, значить ні. Іду я, біз. Іду я, іду я стежкою. Навколо мене окутав, навколо окутав, ли дерева, дерева осінньої пари. Придумала і... і. шла я, і шла я, на мене падали е, е... орато, жовті-жовто-красні І Ішла я по густому лісу, дихала на всі груді. І як я бачу, Насувається велика, велика, чорна, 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 чорна хмара. Начало пахнути дощем. Як На, мене, як на мою, на мою ру, ладонь пахнула краплинка свіжого доща. начался сильный сильный дождь. Я бегла по как я там называла по, по стежке, что щоб до ДИДДО... до до укрытия. Я вышла и там была остановка. Я я села на ту остановку и переждала дождь, а потом поехала до дома. Ну нормально получилось. И вы были на канале Family Kids, Маша, Влад, Суперкоты и Собаки. Всем пока, Плюс Айдолы.